этой знаменательной датой, 77-й годовщиной Победы. В песне о победе, значит, есть такие слова: «День Победы, как он был от нас далек». Эти слова говорили о том, как долго наш народ в течение многих дней и ночей шел к этой победе. Сегодня нас от этой даты отделяют 77 лет памяти о подвиге наших отцов и дедов. И наш долг сегодняшнего поколения – память об этом подвиге сохранить, донести, чтобы во всех поколениях, не только у нас детей-победителей, но у внуков, правнуков и прапраправнуков, эта память сохранялась. Это долг наш. Всех еще раз с праздником, здоровья, благополучия и мирного неба над головой.